Гром. И высок. 1. Сильный грохот, раскаты, сопровождающие молнии во время грозы. Гремит гром среди ясного неба, переносное значение, о чем-нибудь неприятном и неожиданном. Гром не грянет, мужик не перекрестится, о том, что спохватываются только тогда, когда приходит беда. 2. Переносное значение сильный шум, звуки и ударов. Гром стоит кругом, всю грохочет. Мало слов. Слушай плейлист.